Цокот копыт и яркое пламя огромного костра. Десятки всадников направляют своих лошадей через огонь. Так в испанском городке Сан-Бартоломе-де-Пинарес проходит фестиваль «Лас Луминариас». Для нас это особенная волшебная ночь. Она волшебная для всех, а для нас, местных жителей, тем более, потому что это традиция. И мы наслаждаемся. В этот раз через костер прыгнули 100 лошадей. Обряд привычен как им, так и наездникам. Я езжу верхом с 7 лет. Пропустил только раз, когда служил в армии. Для меня это самый особенный день в году. Мы с детства живем мыслями о нем. Посмотрите, у меня слезы на глазах. В прошлом году фестиваль отменили из-за карантинных ограничений, но в этот раз все как встарь. Праздник проходит в канун Дня Святого Антония, покровителя животных. Прыжок через огонь считается обрядом очищения. Местные жители верят, что после него лошадь будет здорова и невредима весь год. Этому обычаю 1000 лет. Чтобы животные не заболели, священники благословляли их огнем. Лошади прыгали и очищались. Перед обрядом хвосты и гривы лошадей обстригают либо заплетают, чтобы не загорелись. После фестиваля животных осматривают ветеринары. Пострадавших не было ни разу.